героев, чьи неизвестные имена. Навеки их взяла с собой в свой край неведомая война. Они сражались безответно. Патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя. Через десятки мирных лет прикрой меня, прикрою, Коля. И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не станет никогда. Лишь горький ветер нам порою помнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.